В который раз уж становлюсь я мамой, а удивляться не перестаю. Такое счастье женщинам нам дано! Господь, я так тебя благодарю! У меня снова крохотное чудо, и я чувств своих не в силах передать. Так долго восхищаться еще буду. Мне так и хочется всем женщинам сказать: не верьте, что любви на них не хватит. Ведь сердце матери огромное дано. Благословение, дети, не проклятие, и не хотеть их стыдно и грешно. Подарков Божьих не бывает много. Откажется ль разумный от наград? А дети наши — это дар от Бога. Не ставьте им, пожалуйста, преград. Рожденные в скорбях сильнее ценишь и больше начинаешь сознавать. Ты, Господи, все под контролем держишь. И несмотря на трудности, я мать.